будем проходить... будем сегодня проходить, короче, метель. Тут нету режима сложности, но будем проходить первую главу. Давайте, погнали. Так, русский язык. Так, я не понял. Опа, все. Выбрать. Да, наверное, пусть будет классический. У меня и Короче, ладно, начинаем игру. И на мужике, короче. Всю оставшуюся игру буду предупреждаю сразу, я буду сидеть как овощ и просто проходить игру и пройду 100%. Так что начинаем. Включаю звук, сам замолкаю. Впереди виднели, что в лесу кто-то ходит и на... Нужно выбираться отсюда. Черт! Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Твою же мать! Что это за шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Что это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Вот мы и прошли метель на Ауне. Спасибо вам за просмотр. Хорошего дня.
Всем пока.